нельзя вовремя. Видишь, что у нас тут творится? Да уж, ничего не скажешь. Весело. Наши боеприпасы на исходе. Я так понимаю, что коробки, за которыми ты меня послал, уже потеряли свое значение. А ты добыл их? Да это же наш шанс на спасение. Не понимаю, как они могут помочь нам. Что ж тут непонятного? В этих фильмах указывается местонахождение сверхоружия древних. Как только мы добудем его, мы уничтожим всех роботов. А как мы прорвемся в Леканаду? Роботы заблокировали все пути. Пробьемся. Я еще не использовал все свои ресурсы. Идем за мной. Я тебе кое-что покажу. Что это за колымага? Это танк. Самая мощная машина на ближайшие 100 миль. Отстреливай роботов, а я буду руководить процессом. Ну-ну. Похоже, наше мощное оружие свое отработало. Да, покойся с миром, наш железный друг. Ты оказал нам неоценимую услугу. А через мост мы поедем на более привычных транспортных средствах.
Понаехали тут. Меня так просто не убить. Еще одним меньше. Снова боеприпасы тратить. Испытай боль.
Ничего себе заросли. И вот все это ты так старательно охранял от посторонних сам? Да тут наверняка даже картошка не растет. Что тут может быть ценного? Откуда мне знать? Я тут никогда не был. Но хватит пустых разговоров. Пора начинать поиски оружия древних. Думаю, что нам лучше разделиться, так у нас будет больше шансов на удачу. А что делать тому, кто найдет эту штуку? Искать меня. Клянусь шинами, единственное, что мы найдем в этом лесу — коряги и ямы.
Ну вот, снова боеприпасы тратить. Плевать.
Ну вот, снова боеприпасы тратить. И откуда вы только беретесь? Повеселимся! Совсем оборзел. Ну вот, снова боеприпасы тратить. Еще одним меньше.
снова боеприпасы тратить. Повеселимся! Сдохни, сдохни! Ха-ха! Ну вот, снова боеприпасы тратить. Этот готов. А... Спасибо тебе, чужак, за помощь в уничтожении железных монстров. Да тут дел-то на пару выстрелов. Могли бы и сами справиться. Мы не умеем воевать. Наша задача — обслуживать фабрику. Но пришлые злые роботы и выгнали нас. Они используют священное оборудование в нечестивых целях. Священное оборудование? Ну-ну. А что за цели? Они разрушают благодать цехов, создавая в них роботов, таких же, как они сами. Ими командует страшный человек, чья машина летает по воздуху. Подходяще получается. Если я разнесу эту фабрику, то, как говорится, одним выстрелом пробьют 3 покрышки. И с роботами разделаюсь, и парня на летающем грузовике проучу, и, возможно, найду оружие Сэма.